Всем привет, ребята! Вы на канале Игра в паре, и сегодня мы играем в фиксики будильник. Мы начинаем играть. Видите, тут конфетка застряла. Давайте ее уберем. Ура, часы заработали. И давайте продолжим. Нет, давайте перемотаем. Это скучно сейчас будет. Все, ура, делаем. Берем эту детальку, ставим сюда. И все заработало. И все. Сломал сегодня деталька, еще из-за этого было. Да-да. Ну все, давайте берем паутину и скрепку. Да, она очень труднозаметная. Ура, мы опять часы заработали. Ура, ура. Ой. И, Жучка, привет. Как делишки, Жучка? Ой, Жучка, осторожно, Жучка. Все в порядке, Жучка, ты нормально? Жучка, ты не ушиблась? А часы ушиблись, поняла. Ладно, давайте продолжим чинить часы. Ставим сюда эту детальку, эту детальку сюда. Нам тут надо чинить всякие там механизмы и убирать там всякие детали, понимаете, ребята? Молодец. Я сегодня такая веселая, потому что это мое самое первое видео. И вот почему я такая вот почему я веселая. Идеальное видео, да, Матвей? Идеальное видео. О, Жучка, почему у тебя голова кружится? Ты в порядке? Жучка, не упади, главное. А Жучкой хотя бы все в порядке, а с часами ничего не в порядке. А где эта деталь? А, вот нашла все. Нам нужна будет кукушка. Отлично. Это деталька. И механизм заработает! Ура, ура, ура! Теперь ты настоящий часовых дел мастер. Спасибо, дедус! Тренируйся регулярно. Ага, да, ладно. До встречи в следующий раз. До встречи, дедус! Вот, я опять вернулась, ребята. Давайте вот это вот желудь уберем. Отлично. Они заработали! И ты не помог. Ой, а кто сюда сок поставил? А кто сюда сок поставил? Я здесь туда и ставила. Правильно. Убираю сок. Тоже. Молодец. Почему кто туда сок поставил? Подписчики, это вы? Тик-так, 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 тик-так. Жучка, главное, не давить. Как сейчас, как только что было. Жучка, ты все часы сломал, наверное, ну да. Правильно. Так. Отлично. Вот и вернулась, ребята. У меня слишком Отлично. много пауз получилось. видео. Правильно. Это ничего, ребята, вы же меня простите. Отлично. Ладно, давайте дальше будем играть. Играть. Ура, ура. Тренируйся. Ну всё. Играть еще раз. Или выйти из игры. Думаю, можно продолжить. Выйти из игры. В этой игре нужно найти в механизмах Ладно, часов слушайте, я помолчу. лишние предметы и удалить их. Все понял? Или надо повторить? У тебя все получится. Смелее. И начали. Начнем-ка играть. Правильно. Есть! Когда Слушайте. часы перестают работать, и люди начинают их трясти. Наверное, они думают, что Фиксик там просто заснул, и его надо разбудить, чтобы он все починил. Но от встряски становится только хуже. Механизм рассыпается. Вот и сейчас несколько деталей слетели со своих мест. Твоя задача поставить их обратно.
чтобы Фиксик смог завершить ремонт. Вот я вернулась. Ой, ну все хочет пить. Ладно, не бойтесь. Иди попейте, если хотите. Я остановлю. Нет, лучше не буду. Отлично! Это сюда не под... Будь внимателен. Правильно. Тик-так, тик-так, тик-так. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!